его принеси, правда, масло. Ну, мы не поедем. Ну, если ты будешь нормально себя вести, сыночек, это всех уже утомило. Твое непослушание и вредительство. Ё-моё. Надо новую брать. А то она уж слишком горела. Ну а что, бабушке давно звонила, не? Да, ну уже я ей завтра позвоню. Так, а что у нас? Ну, Чупанка гореть не хочет. Пока-пока.